спикся. Выпився, может уже досить. Зараз подивимся. Добро підійшов. А на сонечку простоило на руку окон, иначе ага. мы не сдаемся, что он пропикся уже. Потому что пока уже Нахай понадобится. Надрижем его. запекли. И тоже добро пахнет. Такие добрые хлеб. Смачненько. Обалденько. Масло намазываем. И будет просто в огонь.